А так у мене постоянно були болі. Ну, це була не життя, а мучення. Я просто мучилась. До нас звернулася пацієнтка на зняття швів, їй була проведена малоінвазивна операція, суперпад по заміні правого кольчового суглобу. Діагноз найбув був асептичний некроз голівки 3-4 стадії з комбінованою контрактурою та вираженим болівим синдромом. Як ви себе почуваєте після операції? Я хочу вам сказати, я просто народилась на світ. Я просто народилась на свет. Я 7 лет, я просто мучилась. Я ходила с палочкой, я пила постоянно обезболивающие. Ну, в последнее время я уже не могла ни сидеть, ни стоять. У меня не болела только тогда, когда я лежала. И все. А так у меня постоянно были боли. Ну, это была не жизнь, это мучение. Я просто мучилась. Это просто... Ну, кто понимает, у кого такая болезнь? Да. Те люди знают, как это болит. Это невозможно было просто. Скажите, будь ласка, как прошла ваша операция? Вы знаете, я просто, ну, даже ничего не заметила, как-то просто. Я вот ехала, мне даже как-то и страшно вообще не было. Боялась? Нет, операции? нет, вот именно я даже, ну, нет, страха у меня абсолютно не было, потому что я настолько замучилась за эти годы с этой болезнью, я просто, ну. Я ехала, я понимала, что мне надо это делать. Уже дальше больше ну, просто, невозможно. Угу. просто невозможно. Скажите, будь ласка, э, люди, которые живут с таким болем, э, что вы можете им порекомендовать? Я хочу сказать, не, люди, если у вас есть возможность, не надо это терпеть. Это не жизнь, это мучение. Это просто мучение. Я сейчас просто на свет народилась. Это совсем ну, другое качество жизни. Я могу нормально пойти помыться. Я могу нормально. ну, просто пройтись без боли, это дорогого стоит. Это для меня такое счастье, это что-то новое в жизни для меня. Е... Я не испытываю болі, это вообще это чудо. Е, да. Дякую вам за такий гарний відгук, нам дуже приємно це чути, що ви гарно реабілітуєтесь, ходите, вас нічого не турбує. Це саме для нас саме основне. Доктор, я благодарю вас, ви доктор від Бога. Правда, Дякую. я благодарю і благодарю весь медицинський персонал, настільки всі вежливі, настільки, ну, Такое челов... человеческое отношение, такое ощущение, что ты попадаешь не в клинику, а просто в какой-то санаторий. Отношение доброе вообще. Ну все, начиная. Вот знаете, как вот театр начинается с вешалки. Так вот клиника начинается, только открывают двери. Вот даже охранник тебе улыбается. Ты сюда приходишь вообще. Ну нет условий. благодарю вас и весь медицинский персонал, и весь обслуживающий персонал. Ну, що говорити, Я хожу без болю. Просто... Так як ви ходите, це і є показник. Да, так, це Ми мене... бажаємо вам міцного здоров'я і швидшої Благодарю. вам реабілітації та повного відновлення.